Если вы идете сквозь ад, идите не останавливаясь. Приветствую, дорогие друзья! На канале Гильдия Рассказчиков. Сегодня у нас с вами коллекционная карточная игра Cards по мотивам Второй мировой войны. И мы отправимся в рейтинг на колоде Германии. Я ее назвал «Германия на фронте». Колода построена на некоторых картах со способностью Блиц, с помощью которых мы отправляемся на фронт быстренько, и некоторых картах, которые дают бонусы за то, что наши отряды контролируют фронт. Посмотрим, как это работает, насколько эффективна колода. Колода, в принципе, подойдет для новичков, потому как карт у меня почти нет еще. Я собирал в колоду почти все карты Германии, которые были. Нация союзной Германии была у нас США. Так. Пока для карт это необычно, когда противник ищется более чем минуту. Но я думаю, его найдут качественного, и мы увидим интересный поединок. Что ж, есть у нас оппонент. Вступаем в сражение. Против Накамура будем играть. Сразу меняем дорогие карты. Не знаю, оставить или поменять ЗСУ М16. Поменяли. Со стартовой руки пока поставить нечего, но на второй ход уже есть отряд, что неплохо. Противник выставляет сразу отряд. Мы вынуждены ему отвечать. В нашем случае это пехота, которая наносит двойной урон по линии фронта. Имеет способность дымовая завеса. Так. Положим баф. И разобьем вражеский отряд. Пока игра равная, нельзя сказать, что кто-то получает перевес со старта, но нам нужно переходить в контроль линии фронта. Заставим отступить или... Я все-таки думаю, нужно заставить отступить отряд летающий и переходить. Или нет? Да, все-таки перейдем на линию фронта. Пускай противник тратит ресурсы, чтобы убирать нашу карту. Отдаем ему ход. И противник снова выставляет воздушный отряд. Ресурсов с каждым ходом все больше и больше. Есть. Ага, бонус получает только танк или пехота. Это нам не подходит. Разменяться? Думаю, да. Уничтожение сработало, мы получили урон по штабу, но это не критично. Выставим... Нам бы, конечно, на линию фронта переходить. И дадим баф на наш танк. И будем разменивать.
Пускай противник сам разменивается, там тем более есть эффект, что он будет первым атаковать. Нам невыгодно бить в 5-3. Противник старается тоже контролировать стол, не отпускает ситуацию и успешно защищает линию фронта. Мы можем попробовать заставить отступить отряд противника, либо выставить. Все-таки будем заставлять его отступать и занимать линию фронта самостоятельно. Заставлять, чтобы он разбивался, а наши существа данным отрядом. Потому что мы его ударить не можем. Я думаю, все же более выгодно занять линию фронта. Пускай 2 кредита мы не используем. Это неприятно, но не критично. Есть, противник разменялся, и у него у отряда осталась 1 единица защиты. А также он активно насыщает свою линию поддержки отрядами, которыми будет не так легко разобраться. Давайте что-то придумаем. Я думаю, с блицем что-то придумать. Давайте сделаем так. Теперь разменяли 1 отряд противников, в принципе, без потерь для себя, что хорошо. Теперь противнику необходимо терять еще 1 отряд для того, чтобы отбиться. Для того, чтобы освободить линию фронта от наших отрядов. Но он с этим справляется и успешно захватывает линию фронта в свою очередь. Выставим отряд 5-3, который имеет хитрую способность получать урон единичку. Неважно, какой там написан на карте, для нашего отряда 5-3 это будет только 1 единица урона. Давайте мы танком. Так, ресурсов все больше, но плюс в том, что у противника только 2 карты. Если мы сумеем передавить его 2 карты, то ему не будет чем отвечать. В то время как у нас рука насыщена картами, мы можем разыгрывать и разыгрывать. Только кредиты подавай. Такая непростая игра, она уже затянулась. Обычно игры проходят где-то до 10 минут бой. Но у нас с противником практически равное количество здоровья у штаба, 16 и 17. По столу я перехватываю инициативу. Множество существ, есть что играть. В то время как у противника с этим недостаток.
Но здесь нужно убирать этот отряд с линии фронта и переходить самому на линию фронта. С нашим отрядом 6-2 работают клещи. Клещи в данном случае дают +1/+1, когда отряд атакует. Захватываем линию фронта. На этом наши ресурсы на ход закончились. Передаем ход противнику. Противник ничего не делает, не ходит, передает ход нам. Интересно, что ему за карта такая пришла, что он решил пропустить ход, что он сыграть не может ничего. Получаем бонус нашим самолетом за то, что мы контролируем и танк, и пехоту. Теперь самолет выходит на поле 6-6, что очень даже сильно. В данном ходу я дал преимущество тому, чтобы захватить в основном линию фронта. И в следующий ход, пока это летал, может быть, противник сумеет что-то придумать, но нет. Что ж, друзья, похоже, этот поединок завершается победой. Поздравляю! Германия на фронте показывает хорошие результаты. Можно двигаться в рейтинге. Видим, победа. Награда 20 золота. И новый уровень Германии. Ежедневное задание: победить в играх в Союзе США, разместить некоторые карты. Перейдем, заберем награду. Награда у нас Джокер стандартного качества. И будем искать второго противника. Посмотрим, кто нам попадется. А тем временем, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Можете рассказать о том, если вы уже играете в эту игру, до каких званий вы доходите, на каких нациях играете. Возможно, поделитесь какими-то своими игровыми секретами, фишками. Я думаю, зрителям, да и мне тоже это будет полезно. Так, враг обнаружен. Переходим в бой. В этот раз в противниках у нас враг с ником иероглифов. Прочитать это я не смогу. Снова меняем дорогие карты, потому что ограничение по ресурсам сильно влияет на начало игры. Начинать со стартовой игрокой 4-5 кредитов очень и очень сложно. Ставим артиллерию. Артиллерия — это хорошая карта, будет кошмарить противника на расстоянии. Да, она имеет всего 1/1 статы, но можно ее чем-нибудь докачнуть. Я думаю, это мы и сделаем. Я думаю, мы как раз прокачаем артиллерию. Да. К сожалению, нам не хватает еще одной единицы кредита, чтобы сразу зачистить отряд противника. Это было бы здорово. А так теперь он переходит на линию фронта, но с другой стороны за это он потратил свой кредит на перемещение. В данном случае мы можем разменяться и уничтожить один из отрядов на линии поддержки противника, но.
отправим его пехотинца назад. И насытим стол еще один юнит, потому что если размениваться, то враг потом с легкостью чистит стол, и мы потеряем контроль над ситуацией. Что ж, противник захватывает линию фронта активно и наполняет линию поддержки. Вот эти существа, эти отряды, которые требуют 0 в перемещении, очень противны на самом деле. Нужно с ними что-то делать. Но пока все хорошо в том плане, что мы зачищаем линию фронта. Правда, выставить ничего не получится. И я думаю, даже один отряд на линии поддержки стоит убрать. Максимально обесточив силы противника, пускай выставляет снова и снова. Будем с этим бороться. Так. Какая-то интересная карта была сыграна. Зачищен весь стол. Все отряды получили баф к атаке, но при этом потеряли здоровье. Это, конечно, неприятно. Неприятно. Я выбираю тут контроль стола. Лучше мы поконтролируем хотя бы какой-нибудь ход линии фронта. Конечно, карта работает с самолетами. Если эта карта находится на линии фронта, то стоимость розыгрыша самолетов удорожается у противника, но у противника самолетов нет. И он уничтожает наш отряд. Тоже непростая такая борьба за территорию. У противника в этом плане преимущество, поскольку он на перемещение не тратит кредиты, у него карты 0 стоит действие на столе. Сразу зачистим один из отрядов, который имеет больше атаку, чтобы не потерять юнит. Вау, 4 отряда на линии поддержки, которые тут же перебегают на фронт и бафаются. Это будет нелегко. Пока я не знаю, что с этим можно сделать. К сожалению, никакого массового урона по линии фронта у меня нет. Пока противнику удается сломать все мои планы на счет линии фронта. Хорошо, конечно, что наш бомбардировщик не получает ответного урона, но я думаю разыграть противолодочный патруль, который даст нам плюс 3 единицы кредитов. На следующий ход. Противника и на столе все прекрасно, и в руках у него 5 карт, поэтому сложно будет ему что-то противопоставить. 14 здоровья у нашего штаба. Конечно, у меня пока больше кредитов, 11 в данную секунду. Можно повыставлять отряды, но хватит ли этого? Хватит ли этого? Не знаю.
Заставим отступить воздушный отряд противника, пускай тратит кредиты на его розыгрыш снова. Уберем один из отрядов, потому что мы и так много пропустили по штабу. Нельзя это так отпускать. Ну и выставляем еще один отряд, просто для количества, чтобы можно было расчистить стол. Тяжелая противника колода. И он хорошо ею играет. Ага. Вот оно, зачищение массового действия. Наносит по 2 урона всем отрядам на линии поддержки нашей. И это, к сожалению, думаю, все. Но я пока все-таки поборюсь. Один из отрядов мы уничтожаем танком со способностью Блиц. Второй тоже. Пока живем. 8 здоровья у нас. Так, судя по всему, противник опять хочет уничтожить все наши отряды, и это ему удается. Теперь уже и у меня в руке карт не очень много. А именно 2, которых можно сыграть прямо сейчас, как отряды. Ну, разыграем сначала танк, чтобы самолет получил хоть какой-то бонус. Конечно, если противник сейчас отправит в атаку все свои отряды, то он меня передавит. Я даже не знаю, куда тут использовать. Ага. Так, хитро противник уничтожает наш воздушный отряд, захватывает линию фронта. И мы полностью и целиком зависим от карты, которая зайдет нам в стратега. Линию фронта мы, конечно, не контролируем, но и много урона противник на столе держит. По-любому нужно выносить 4-3, 4-5. Как это сделать, я не знаю. Это невозможно. Сдаемся. Дорогие друзья, поединок завершен поражением. Пока счет колоды в данном видео 1-1. Перейдем к поиску третьего противника. А тем временем подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите комментарии. Предлагайте ваши игры, ваши колоды. Будьте с нами. Тем временем нашелся нам противник, третий на сегодня. Будем разбираться с ним. Я надеюсь, лучше, чем с прошлым. Меняем все, потому как рука очень дорогая. Отлично, нам приходит танк со стоимостью единичка и способностью Блиц. Это хорошая карта для старта. Противник нас поприветствовал. Пожелаем ему хорошей игры. Противник ничего не поставил в свой первый ход, что, в принципе, нас устраивает.
Нам нужно выставлять какой-нибудь отряд за 2 единицы кредитов, поэтому отправить танк на линию фронта мы не можем. Если у противника не будет способности Блиц, то тут мы успешно разбираемся. С помощью бафа, например, на наш танк. Отправляем танк на линию фронта и ставим на него баф, чтобы он убирал отряд противника с 2 единицами брони. Ну и 3-5 на фронте на ход смотрится серьезно. Я думаю, стоит ли тут идти в лицо или атаковать. Давайте поиграем, наверное, через зачистку стола, через контроль. И перемещаем еще один наш отряд на линию фронта для более уверенного контроля. Если что, разменяемся, и чтобы оставался наш отряд на фронте. За это мы берем каждый ход карты, пока на линии фронта находятся наши отряды. Таким образом, рука наша не опустеет, мы сможем каждый ход что-то предлагать противнику. Ух. Какая сильная карта на самом деле. И с ним, я думаю, мы можем разобраться. Отправлять его назад в руку не будем, пусть он и дорого стоит, конечно. Но его лучше разобрать, если будет такая возможность, потому что противник снова его выставит. Хорошо, что наш отряд на линии фронта выживает. Поставим еще один танк, просто для контроля, для того, чтобы на следующий ход можно было отправить его вперед и сражаться с противником. У врага уже 7 кредитов. Он немножко прокачал свою экономическую систему и опережает нас аж на 2 кредита. Большими ресурсами он обладает, больше возможностей может придумать для розыгрыша. Посмотрим, что он нам предложит. Ага, с такой картой мы уже встречались в прошлом поединке. Противник успешно зачищает весь стол. Ну и нужно что-то ему предлагать. Захватим сразу линию фронта, и нужно разыграть какой-нибудь отряд для подстраховки, так сказать. Выставим отряд пехоты 3-7, который имеет удвоенный урон против отрядов с охраной и против штабов. В тот момент, когда противник зачистил весь стол, дров карт, конечно, у нас закончился. По факту смерти того отряда, который нам давал такое преимущество. Ага, противник теперь перехватывает инициативу и захватывает линию фронта. Мы с этим разбираемся, причем сделаем это через баф. Придержим пока события.
Линию фронта мы не захватываем, но насытили немножко свою линию поддержки отрядами, которые смогут давить на противника в дальнейшем. Пока я вижу, что это должна быть победа. Пока вроде как все складывается хорошо. Противник задумался, что же он может нам предложить. Так. Заставляет отступить наш воздушный отряд. 4 кредита, придется разыгрывать снова. Но зато таким образом он нам дает бонус при розыгрыше этого отряда. Он сработает еще раз, что в принципе хорошо. Разыграем танк со способностью Блиц. Отправимся вперед и... Теперь мы можем пробафать наш самолет. 6-6 он становится, потому что мы контролируем и танк, и пехоту. Разбираемся с одним из отрядов противника и контролируем линию фронта. При этом на линии поддержка у нас находится 3 отряда, способные прикрывать наши союзников. Так. Городской бой. Уничтожает противник сразу 2 наших отряда. И еще 5 кредитов в запасе. Ага, выставляет оппонент на стол 5-5. Очень сильный отряд. Пока не знаю, что ему предложить на этот счет. Нам бы гаубицу поставить или... Не знаю. Сыграем через Блиц. Зачистим. Ну, а тут идти в лицо. Нет смысла просто отдавать свой танк в 5-5. Пока линия фронта разбирается с этим отрядом, но этого недостаточно. Противнику, конечно, желательно убирать наш 4-3. Это он и делает. Остается у него 5-1 отряд. Отдаем в него наш танк. Теряем контроль на линии фронта и уничтожаем случайный отряд противника. Таким образом у нас остается контроль на столе. Дадим баф нашему летающему отряду, и он уже будет нести какие-то серьезные угрозы противники. 5-6. Ага, наносит 3 урона всему на линии поддержки, штабу в том числе. Хорошая карта. Это у нас бомбардировщик. Напоминаю, особенность бомбардировщиков: они не получают ответный урон в случае боя. Поэтому безнаказанно забираем танк противника и выставляем какие-то отряды. Какие? Ну,
на этом и закончим. Гаубица 3-4 тоже имеет возможность атаковать через линию фронта. Даже не обязательно ею ходить. Пока все это мы зачищаем тем, что у нас есть на столе, и имеем возможность прекрасно себя чувствовать, накидывать еще отряды на основу. Хороший контроль мы можем показать противнику, в то время как у него нет карт, он будет играть то, что заходит, без особого выбора. Это, конечно, для него огромная сложность. Я не знаю, каким образом он будет противостоять нам. Противник выставляет тоже артиллерию 3-3 и со способностью уничтожения. Уничтожение наносит 1 единицу урона всему на столе. Но это не смертельно. Все наши отряды живут. Противник просто истощен в ресурсах. Ничего разыграть не может. В силу отсутствия карт в руке. Выставляет противник пехоту. Мы, конечно, могли бы уже атаковать штаб, но будем полностью контролировать ситуацию. Выставим еще танк. И в следующий ход противнику серьезно грозит летал. Ага, противник своровал наш танк, при этом атаковал наш отряд на линии фронта, но это ему не помогает. Поздравляю, друзья, с победой! Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Сейчас мы еще перейдем, заберем награду, если нам ее дадут. Да, награду мы получаем еще один Джокер. И на этом, пожалуй, закончим. Спасибо за внимание. Всем пока.